Качался старый дом, в хорал слагая скрипы, и нас как отпевал, отскрипывал хорал. Он чуял дом скрипун, что медленно и скрытно в нем умирала ты, и я в нем умирал. «Постойте, умирать!» звучало в ржанье слугам, в протяжном вое псов и сосенной волжбе. Но умирали мы навеки друг для друга, а это все равно, что умирать вообще. А как хотелось жить! По соснам дятел чокал, и бегал еж ручной в усадебных грибах, и ночь плыла, как пес, косматый, мокрый, черный, кувшинкою речной, держа звезду в зубах. Дышала мгла в окно малиною сырою, а за моей спиной все видела спина с платоновскою фро, как с найденной сестрою, измученная мной любимая спала. Я думал о тупом несовершенстве браков, о подлости всех нас, предателей, врунов. Ведь я тебя любил, как 40 000 братьев, и я тебя губил, как столько же врагов. Достала ты другой, твой злой прищур нещаден, насмешки над людьми горькие, солоны. Но кто же, как не мы, любимых превращает в таких, каких любить уже не в силах мы. Какая же цена ораторскому жару, когда, расшвыривая вдрызг по сценам и клише, хотел я счастье дать всему земному шару, а дать его не смог одной живой душе. Да, умирали мы, но что-то мне мешало уверовать в твое, в мое небытие. Любовь еще была, любовь еще дышала на зеркальце в руках у слабых уст ее.
качался старый дом, скрипел среди крапивы, и выдержку свою нам предлагал взаймы. В нем умирали мы, но были еще живы. Еще любили мы, и значит были мы. Когда-нибудь потом, не дай мне, Бог, не дай мне, когда я разлюблю, когда и впрямь умру, то будет плоть моя ехидничая в тайне. Ты жив мне по ночам нашептывать в жару, но в суете страстей печально поздний умник внезапно я пойму, что голос плоти лжив, и так себе скажу: я разлюбил, я умер. Когда-то я любил, когда-то я был жив.